Да ничего, назад отклоняйся и все ништяк будет. Полный или спорт, тонер вместо штор, посреди уральских гор. Жопу пышный форм, дом и большой забор. Курит самый лучший сок, пацаны хотят комфорт. Мерин, а не форт, полный или спорт, тонер вместо штор, посреди уральских гор. Жопу пышный форм, дом и большой забор. Курит самый лучший сорт. Ну а пока жду вот, джинсы вместо шорт, овер и живот. Снег и не песок, и я дохуя забот. А я наполню музыку просторами. Город придавит тоннами бетонными. В разбитых окнах снова пахнет ссорами. Весь мой район, он будто нарисованный. Я снова сонный, будто раскайфован. Штанами спит, стреляет по плафонам. Эту симфонию поставьте фоном. Когда застоя, но стакан не полон. Дела делишки, если в лес, то волком. Давно не видел снов, тут ночи на иголках. Чтоб порешать вопросы все и разложить по полкам. Тут каждый хочет себе плес, но не под футболкой. Я одинокий, но рядом тут стая, да, я такой детка важный, но раскумарен местами. Возьми нам выпить и бизнес носами, мы вылетаем. Большие дяди серьезно летают комфорт. Мерина не... Что произошло там впереди? Что? Распустить. Вот бляха, ну. Только что ж накачивали. Да, только что накачивали. Не слушаются, качают, спускают. Бля, ну я такую покрышку еще не видел ни разу. Какую? Вот такую, земляную. Так, а время у нас 15:27. Уже скоро ночь будет, да? Ну не ночь, вроде в 5 часов дождь обещают, и Да? по нулям, да. Ну по нулям, ночью будет дождь. Возможно, часов, типа, опять да? же. Да. 12 часов ночи. Это мы еще не доехали. Сколько, Антон, зарядки? Я на второй буду ехать. Тоже тур. А у меня что, эко? У тебя Пол. тоже вольтаж он показывается. Где? Там на... А хер знает. Ты постригнул, ты тоже показывается. Оп. Полный или спорт, тонер вместо штор, посреди уральских гор. Сука, пышный форм, дом и большой забор. Курит самый лучший сок, пацаны хотят комфорт. Мерин, а не форт, полный или спорт, тонер вместо штор, посреди уральских гор. Сука, пышный форм, дом и большой забор. Курит самый лучший сок. От Агана и до Пуньпуньюра, как хребет Годзиллы. Стоят тайгой укутанные горы, как верзилы. От Верхотурья и до сердца славной Пармы. Это Урал, места как Нарния, так легендарно. Минус 30 тужит кожу, как ветра в пустыне. Мы с голым горлом, головы босые, не простынем. Экзотика, как Пушкин в латыни. Оазисы тепла, заснеженной долине. Рыба ищет там, где глубже, зоркий хуй, где уже. Ремень, где туже, пацанам нужен комфорт. Рядом с детишкой подружек. Бежать, гонять фифу на шопе вместо подушек. Ценю это, когда меня обняла Алькантара. И магнитола сразу мне лошадками Кантары. Усилия, желание, хоть реальность не подарок. Пацанам нужен комфорт, а не сухие агары. Мерин, а не форт, полный или спорт, тонер вместо штор, посреди уральских гор. Сука, пышный форм, дом и большой забор. Курит самый лучший сок, пацаны хотят комфорт. Мерин,
Нерина не порт, полный респорт. Тонер вместо штор посреди уральских гор. Суку пышный форм, дом и большой забор. Курит самый лучший сорт. Захожу на бал, на бал, руки балом, каждый перед Баленсиага. Захожу на бал, руки балом, каждый перед Баленсиага. Захожу на бал, руки балом, каждый перед Баленсиага. Захожу на бал, руки балом, Баленсиага. Черный ягуар вылетает с трассы от 0 до 100. На педали пальцы. Черный ягуар редкий как кубран. Нам разносит крышу фоновую. Шо, 2 путя? А, рельсы раздваивают. Сейчас будет. Стартуем! А то я сяду за руль. Мы падаем демо, графика GTA, графика GTA, падаем демо, графика GTA, графика GTA. Бля, не туда походу, да? Назад? Захожу на бал, руки балом, Давай, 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 давай. захожу на бал, руки балом, перед Баленсиага. Захожу на бал, руки балом, перед Баленсиага. Самая тупая боль, Снимаю. с тобой. Это любовь или алкоголь. Я думаю, второй, мои руки в кровь. Просто трек не построишь, он тебя это не тронет. В городе миллиона у меня никого, Марета и антилой. Моя тупая боль, сигареты в казино. Кажется, ведь что-то пустое, пьем я в ноль. Только идите в покое, капель дождя на локоть. Мне так тесно в голове, мысли просятся наружу. Я вижу тебя везде, твое лицо как наружка, которое я ничего, кроме мобильного окна. А? А, окей. Что это такое? А, вот это был предупредительный. Хуя. Что это? Нахуй. Что это такое? Да не, они по мишеням стреляют. Да, вот давай поближе с ними познакомимся. Что я стреляю? Проезд и проход запрещен. Я понял. Я не увидел этой таблички. Здорово, мужики, мы уходим. Они стреляют? Ты стреляешь? Да, да, через полигон у них там какие-то тренировочки, как видишь, обязательно сейчас вот самый кто тут ездит. Вон еще один намек, что, наверное, не надо. Ну, Давай. написано стреляют, слышно стреляют, как бы. Я после этого подъема сейчас уже никуда не смогу дальше поехать.
Придётки уже не будет. Да, у меня тоже нулец. Пойду я, наверное, тоже прогуляюсь пешочком. Блядь, Колян, это же... Где, Колян? Это же нет камышки, правильно? Я думаю, что они стоят? Вот дома какие-то внизу. Или старая. Таблички новые. Я тоже, блин. Что они стоят? Я думаю, что мы Прикинь, если ты вперед поехал, что было, да? Момент какой момент был бы. Да не, ну вряд ли бы подстрелили, конечно. Хотя хуй его знает. Надо базариться, да, блядь. Сука, еще подумают, что это живая мишень. Так, камера, блин. До свидания.